Всем мира, друзья! Мы много говорили о татарских государствах после распада Золотой Орды. Однако есть территория, которая стала чуть ли не главным действующим лицом на постордынском пространстве, и это Великое Московское княжество. В этом видео мы хотели бы разобраться, в какой степени Россия может считаться наследницей Золотой Орды. Алга. Отношения Московского княжества и Золотой Орды всегда привлекали большое внимание как исследователей, так и всех интересующихся русской средневековой историей. Это неудивительно, поскольку становление Московской Руси, предшественницы Российской империи и в конечном счете современного российского государства, происходило именно тогда, когда северо-восточная Русь соседствовала с Ордой, государством, в зависимости от которого находилась с середины XIII века. Само возникновение Московского княжества, его территориальный рост и усиление, выдвижение на ведущие позиции в северо-восточной Руси, объединение под властью московских великих князей значительной части северных русских земель происходили на фоне отношений с Ордой и в тесной связи с ними. В 30-40-х годах XIII века в результате монгольского завоевания большинство русских княжеств и новгородская земля оказались включенными в империю чингизидов. Чингизиды воспринимали подчиненные славянские территории как единый русский улус и в то же время как совокупность княжеств, улусов Монгольской империи. Потерпевшим жестокое поражение и утратившим независимость правителям Руси пришлось признать, что отныне она стала землей Батыеви, то есть подвластной великому монгольскому государю Каану, а также хану-завоевателю Бату. Подчиненность выражалась главным образом в выплате дани ордынского выхода, в ханской инвеституре князей, в контроле над их политикой и в периодичном привлечении князей к участию в военных походов ханов. Формальный статус великих и удельных князей как правителей определялся их обязанностью испрошения инвеституры в Сарае, столице Золотой Орды. В этих условиях княжества воспринимались на Руси не только как сфера властвования местного правителя Рюриковича, но и как территория, подчиненная хану. На протяжении первого столетия ига сложилась устойчивая формула, отражавшая этот дуализм. К примеру, по известиям летописей, в 1349 году литовский князь Альгерд с братьями, напав на московские владения, испустошили улус его, имелся в виду улус Джанибека и великого князя Отчину. Таким образом, область, находившаяся под управлением какого-либо русского князя, расценивалась как ханский улус, и только во вторую очередь, с точки зрения ордынских сюзеренов, как княжеская вотчина, наследственное владение. Соответственно, и сам князь имел статус ордынского улусника. В период существования русских земель во главе с Московским княжеством в системе государств-наследников улуса Джучи, имеется в виду с 15 по середину 16 веков, прослеживаются следующие тенденции. Сохраняется иерархическая, все более номинальная подчиненность великих князей ханам Большой Орды и в дальнейшем, после падения Большой Орды, владетелям Крыма. Московский государь имел промежуточный статус между чингизидами Сарая до его падения, Крыма, Казани и, очевидно, узбекской державы с одной стороны, и ногайскими, касымовскими и, возможно, астраханскими и сибирскими правителями с другой. Если по отношению к первой группе сюзеренов формальный вассалитет великого князя практически не оспаривался и подтверждался выплатой дани, то с царями и князьями младших ханств шла скрытая полемика о старшинстве. Для поддержания своего ранга улусного владетеля великий князь должен был бы обустраивать двор и государство соответствующим образом. В конце XIV и на протяжении XV века обозначились новые явления взаимных контактов русских и ордынских властей. Стал практиковаться отъезд татарских правителей и их людей на Русь, где им предоставлялись города и области для поселения и кормления. Фактически, великие князья с начала XV века, в основном московские, отводившие пришельцам иногда по их указке земли в своих владениях, превращались по отношению к ним в сюзеренов. Тем не менее, великие князья продолжали номинально пребывать в системе ордынской иерархии, как ханские вассалы-данники, правители царева улуса и княжей вотчины. Любой чингизид
отъехавший на Русь для поселения уже в силу своей принадлежности к правящей династии Джучи, то есть к высшей категории татарской знати, имел право требовать и получал соответствующую часть дани, а иногда и территорию, с которой собиралась эта часть в его пользу. Данное несоответствие между фактическим положением московских князей как сюзеренов и их формальным рангом данников проявлялось в частности в их контактах с Касымовским царством, землей в Мещере, предоставленной Василием II Касыму, сыну Улуг-Мухаммада, в 1445 году, причем предоставленной не для условного держания, как султану-иммигранту, а в виде своеобразной контрибуции, наложенной Улуг-Мухаммадом после разгрома, нанесенного его сыновьями московскому войску в 1445 году. О Касымовском ханстве смотрите наш 16 выпуск, а также выпуск номер 24 о начале истории Казанского ханства. Начиная с 30-х годов 16 века московское руководство начинает постепенно вмешиваться во внутренние дела Касымовского ханства, вводя элементы параллельной, подчиняющейся Москве администрации. Однако наиболее рельефно эти нюансы выступают на втором этапе развития царства после взятия Казани. Несмотря на то, что практической необходимости в существовании Касымовского ханства после взятия Казани уже не было, оно просуществовало на территории России до 1681 года, и это не историческая случайность. Москва стала основным политическим наследником Золотой Орды. Образ, примеры ее были тем своеобразным маяком, к которому стремилась Москва. Русские князья воссоздали структуру, модель золотоордынского государства, на роль которого претендовала Московская Русь. В Золотой Орде тюркоязычное население было объединено на одних условиях, а русские земли имели особый статус. Они были частью Орды, но государством в государстве. Такую же участь Василий II, Иван III и последующие российские правители уготовили Касымовскому ханству. К тому же стратификация дворянства в русском государстве определялась в последней трети 15 века. Принцип территориально-уездной корпорации работал, и менять что-либо в социальном, материальном и организационном устройстве дворянства из-за постоянных войн было просто некогда. Переселенцы из татарских ханств, таковыми были жители Касымовского ханства, в совокупности с двором великого князя стали основным источником татаро-монгольского влияния на Русь. Уже в течение первой половины XIV века, отмечает исследователь Островский, московские князья вели политическое управление, основанное в целом на примере улуса Джучи. Заимствование у джучитов системы управления было вызвано частыми поездками московских князей в сарай. Светская администрация продолжала рассматривать практику степных ханств как образец даже после 1502 года, когда Большая Орда признала суверенитет крымского хана. В этих условиях исход стояния на Угре 1480 года поначалу не был воспринят современниками как окончательное прекращение зависимости от Большой Орды. Бескровное завершение конфликта с ханом Ахмадом продемонстрировало прежде всего военную мощь Московского княжества. По-прежнему Москва сохраняла за собой обязанность платить ордынский выход. Эти платежи оговаривались в завещании Ивана III, а также в грамотах его сыновей, князей Василия и Юрия 1504 года. Есть также данные о позднейших подобных выплатах при Василии III и Иване IV. Более того, вплоть до середины XVI века в среде татарских сановников бытовало убеждение, будто традиционно вся страна, от их границ на север и на запад до самого города Москвы, да и сама Москва принадлежала им. Реальные плоды освобождения Руси стали проявляться лишь через несколько лет после событий стояния на Угре. Это случилось в 1487 году с водворением на Казанском престоле Мухаммада Амина и превращением ханства в российский протекторат. Иван III смог уже формально, а не только фактически, повысить свой государственный статус. Выплата дани в Казань была прекращена, московский государь добавил в свой титул формулу князь Болгарский. В переписке казанский хан Чингизид стал называть его братом, то есть равновеликим монархом. А с падением правящей Большой Орде династии в 1502 году отпала необходимость посылки дани и туда, а также прошения ярлыка.
Во время правления Василия III у русского государя появилось новое своеобразное обозначение – «белый царь». Современники, иностранцы, выдвигая собственные толкования его семантики, подчеркивали, что сами русские не могли объяснить его происхождение. Принципиальным рубежом в повышении статуса царя в глазах соседних татарских правителей явилось подчинение Казанского и Астраханского ханств в середине XVI века. В руках русских властей оказались бывшие ханские домены, включая царево место, руины сарая, что поставило прежнего данника татар в один ряд с полновластными крымскими ханами-гиреями. Именно подчинение татарских государств Поволжья и Сибири трактовалось как обретение Иваном IV царского достоинства. Отныне на тронных приемах при царе находились три короны – московская, казанская и астраханская. Все династические наследники Улуса Джучи на протяжении XVI-XVIII веков постепенно были поглощены русским государством и вошли в его состав. Славянская культура ассимилировала культуру восточных народов, в свое время являвшихся частью золотоордынской культуры. Поглотив эти осколки восточного менталитета, российское государство само стало близко восточной деспотии с присущим ей общественным сознанием. Некоторые черты дальнейшего историко-культурного развития России подтверждают это. В частности, принятие этого статуса империи, тяга к постоянному увеличению своей территории, экстенсивное развитие в целом и так далее. Исследователь Витфогель полагает, что именно татаро-монгольское нашествие было тем фактором, который предопределил неевропейский характер российской государственности. Татарское правление, отмечает он, было решающим как в разрушении невосточного киевского общества, так и в заложении основ деспотической государственности московской и постмосковской России. Друзья, обязательно напишите в комментариях разговор, на какие темы вы хотели бы услышать в будущих выпусках «Татар сквозь время». Ставьте мощный татарский лайк этому выпуску и обязательно подписывайтесь на наш канал. С вами был Ринат Хабибуллин. Изучайте историю. Ассаламу алейкум, сау булгас. И до новых встреч. Пока.